4 года хождения Каждодневного, папка документов. Все отказывались, прокуратура, кто угодно. Ну, дню рождения подарок. Любой. 2 года это все длится. Да, все? да больше, 4 года. С 2011 года перекрывают этот выезд Заправку С строили, нам обещали положить асфальт на всю улицу. Никто этого никто не вот думает, здесь должна была. была быть детская площадка Тоже Тут по обещанию Тут должна была быть детская Ноль. площадка Ноль. Ноль. Специально для жителей А кто-то видит, вот, посмотреть на улицу вот, Снимай Кто-то видит, здесь тротуар для движения пешеходов Пешеходам. Они пустили транспорт и людей В одне русло, тобто ти йдеш ко мене дочка з трьома внучками, і по проїжджій частині. Вона нарушитель дорожнього руху. Її треба тут ставити гаї і штрафувати. Вот Ось і вся система. Із-за чого це все пройшло? Якщо підступили від красної лінії забудови від червоної лінії, відступили положених 50 метрів, зробили окремий виїзд, поставили цей бар'єр зразу забор, шумопоглинаючий, И все, никто бы ничего не было.